Костер на ночь опять сделали. Надя. В основном цирина. Цирина и сушина, да, Федорович? А? Цирина и сушина, да? Нет, 2 сырых. 2 сырых, вот, стенка сделана. Ну вот, сделан такой ночной костер. Вот смотрите, и елка. Елка, она стреляет. В ней находятся смоляные кармашки. И выстрел происходит... Смоляные кармашки. И они выстрел просто по радиальному. Вот сейчас она нагреется вверх, вот эта штука. Если отбойник вот такой толстый не поставить, вот, вверх. И будет стрелять прямо в мою сторону. Завтра вот на... Как называется? Дермит? На дермите посмотрим, сколько на мне это будет пробоин. Да. Вот на ночь. И квадратики, вот они. Вот сейчас не сосредоточилась, сейчас сосредоточится.